Сколько стоит сделать электрику в 2025 году? Посчитаем все, кроме освещения. Это всегда индивидуальный выбор. Дано. Квартира 40 квадратных метров, 56 электроточек, разводка по полу. Итак, стоимость материалов. Провода, расходники, щиты и автоматы, розетки и выключатели 215 тысяч рублей. Стоимость работ по разводке проводов, сборке электрического и слаботочного щитов, монтажа розеток и выключателей 152 тысячи рублей. Итого, на электрику в этой квартире без освещения ушло 367 тысяч рублей. Что еще посчитать, пишите в комментариях.